Думаю, Деду Морозу он понравится. А сейчас постель и спать. Мамулечка, спой мне, пожалуйста, колыбельную. Хорошо, ложись спать, а я тебе спою. Чуть не уснула, колыбельная, Дед Мороз, подарки. Я, может, тоже хочу подарки. Вот так всегда, послушным подарки, а нам, бедным, несчастным, пыль в шкафу. Так, кажется, спит. А где моя подруга Дребедень? Эй, Дентелень! Эй, подруга Дребедень! Да ты здесь или не здесь? У меня идеи есть. Чего кричишь? Обзываешься, хамишь. Чуть чего так сразу шум? Что тебе пришло на ум? У меня идея есть. Новый год встречаю здесь. Посмотри, какой простор. Елку пустим на костер. Ага, мама Димина придет, нам по шее надает. Срамота, людей боятся. Где с троллем-то сражаться? Подожди, а как же люди? Вовсе праздновать не будут. Мил моя, да эти люди только радоваться будут. Диму к троллю уведем, там и праздновать начнем. Уведем? Но он же спит. Вон как славненько сопит. Пусть сопит, а мы его. Вместе с койкой? Ты того? Я тебе не Шварценеггер, не какой-нибудь Ван Дам. Чтоб кровать тащить с мальчишкой, это мне не по годам. Койка будет здесь стоять, троллям незачем кровать. Мы ему во сне приснимся. Вот как славно порезвимся. Ладно, тише, не ори, колдовать мне помоги. Только раз в году наш тролль может из мальчика сделать тролля. И случается это с 12 ударом часов в новогоднюю ночь. Славный будет подарок троллю. Ветер снов и мгла ночей, помоги нам поскорей, одурмани усыпи, в сон глубокий погрузи. Пусть все будет сладким сном, пусть забудет обо всем. Ладно, хватит колдовать, пора Диму поднимать. Мальчик Дима, поднимайся, по дорогу собирайся. Стрелки движутся вперед, Новый год нас в гости ждет. Здрасте, тетеньки, вы кто? Я твоя подруга, Лень, но это Дребедень. Тролль наш прям как Дед Мороз, с бородой и без волос. А как же мама, Новый год? Новый год тебя там ждет. Вот беда, не все забыл. Ничего, заговорим. Нужно будет елку взять, с елкой будем год встречать. Путь дорогу через шкаф. Неужели Новый год целый год в шкафу живет? Шкаф твой, Дима, непростой, шкаф тот с дверью потайной. А за дверью круглый год тролль живет и праздник ждет. Ты подарком нашим будешь, троллю службу ты сослужишь. Будет троллю помогать, деток милых воровать. Ладно, хватит, чё стоим, ключ на старт, а ну бежим.